Сколько бань построили мы, точно сказать не могу. Больше 1000 точно. Вот одна из бань, которая у нас построена еще в прошлом веке, это баня по-черному. Считаю, что баня по-черному имеет один из самых лучших паров. Надо в нее однажды сходить, чтобы прочувствовать, как она работает для здоровья человека. Сегодня данный вид банной культуры, по сути дела, себя утратил, но тем не менее мы предлагаем в банном комплексе, всегда было бы очень неплохо иметь такую парную по-черному.